В перехету шахта чи Динамо, чи це майже завди, завжди гарантия того, что на забаром покрыют избирательную. Как ты сам оражаешься? Ну, вы, вы же понимаете, что сборная ⁇ это такая вещь, что есть тренер сборной, и он решает, кого вызывать. Если у меня написано в трудовой книжке, что я футболист шахтера, это не значит, что я буду играть в национальной сборной. Так как в Шахтере много футболистов, и все когда-то были талантливы и подавали надежды, но не все играют. И тренер же не может вызывать только потому, что он играет в шахтере. Это я уже... Да, я футболист Шахтера, да, это очень приятно, но я еще не играл и ничего не показал. И вот когда я покажу что-то, я закреплюсь в составе, я буду играть, тогда уже я могу как бы претендовать на то, что я могу играть в национальной сборной. То есть на данный момент я считаю, что для этого нужно очень много работать, потому как э, есть люди талантливые, которым все дано, а есть работяги. То есть я как бы себя сильно талантливым не отношусь, то есть мне надо очень много работать, чтобы Достичь того, чего что есть. С кем первым поделился новиною, что до перехода в шахтар. Больше, после подписания контракту, кому Звонил первой, конечно, маме, но дело в том, что так получилось, что она забыла телефон ну, и не было сильного. Поэтому, первым, кто узнал о том, что я подпишу контракт. Шахтер, ну, мама, как бы, знала до этого, но это была бабушка. То есть, бабушка мне позвонила, я ей сказал. Она очень обрадовалась. Ну, как бы мама и бабушка. Это первые люди, которые узнали о том, что я подписал контракт. Ну, не считая агентов и всего прочего. Как реагируют друзья, знакомые? Сегодня, если честно, такой день, что все звонят, поздравляют. Друзья, родственники, как бы, очень приятно. Ну, люди поздравляют, люди интересуются, то есть, как бы сегодня как бы как никогда телефон разрывается. То есть, даже не иногда не успеваю отвечать, потому что очень много звонков. Ну, всем спасибо огромное. И пользуясь случаем, передаю привет друзьям, родственникам. То есть всех люблю, уважаю. Спасибо вам большое за поддержку. А есть среди знакомых, друзей, может быть, тренеров колышних, кто скажет тебе, мол, зарано еще в шахтах? Нет, Где таких да? нет. Да, все верят в меня, как бы, все звонят, поддерживают, говорят, ты сможешь, мы тебя знаем, то есть, как бы, нет, таких нет людей. Я знаю, ты постоянно спілкуешься с моим дитящим тренером, вот этим еще винкаша. Он мне самый первый сегодня с утра прислал сообщение, поздравил меня. Я ему ну, перенабрал, мы с ним переговорили, он меня поздравил, он говорит, я всегда в тебя верил. Как бы, говорит, ты, говорит, сказал мне, что на данный момент это идеальнейший вариант, как бы переход в какую команду. Если выбирать, допустим, между грантами, то шахтер. Он говорит, что это идеальный вариант на данный момент. Ну и сказал, что я в тебя верю. То есть". Я, в свою очередь, только его поблагодарил и сказал, что в любой момент он может приезжать в Донецк, как бы, ко мне в гости. Он говорит, сказал, что приедет с удовольствием. Какие спогады остаются про металлург? Металлург, я даже не могу вам передать, как бы, металлург это команда, которая сделала меня тем, кем я есть сейчас. Я бы вообще благодарен этому клубу, людям, которые в нем работают. То есть, они для меня сделали все, что я на данный момент имею. Да, у нас говорят, что Клуб специфический, это так. Как бы. Есть и положительные, и отрицательные моменты. Но у меня в душе останется только положительный момент. Я очень благодарен болельщикам, потому что не у каждой команды есть такие, такая поддержка, как у нашей команды. То есть большое спасибо болельщикам, руководству клуба, тренерам, всем ребятам, которых меня поддерживали, играли со мной. И я как бы всегда буду в душе держать, что «Металлург» – это моя родная команда. И даст Бог, настанет время, когда я вернусь обратно. Как бы не знаю, в роли футболиста, в роли тренера, может, в роли просто сотрудника какого-то. Ну, когда-нибудь я уверен, что моя жизнь опять пересекется с этим клубом. За час твоей игры в Металурзе изменилось много тренеров. Кто сделал наибольший внес для твоего прогресса? Кто тебе наибольший дал, как футболист? Э, как бы, я благодарен всем тренерам, но особая благодарность Металлурге. Я хотел бы это Чанцев Анатолий Дмитриевич, который во второй команде меня тащил, э, посоветовал меня Ященко. Ященко, э, как его, Сергей, Сергей, Владимир, Сергей Ященко. Владимир, да, Сергей Владимирович. Ященко, большое спасибо. Он меня поверил, поверил 17 лет, дал мне возможность, как бы сыграть на таком уровне. Ему, ну, огромное спасибо. Луткову, Олег Анатольевичу, как бы тоже тренер был, он тоже чему-то научил, он такой злой по себе тренер. То есть дал какую-то чуточку характера. Ну и, конечно, Григорчук Роман Йосифович. это тренер, который как бы вложил мне в голову немного другое понимание футбола. Как бы раньше, ну как бы у меня были ну, в голове другие видения, другое видение игры. С приходом Романа Йосича он мне как бы привил современное видение футбола, показал как, что, как бы, ну, я очень ему благодарен, то есть он подарил, конечно, действительно такой кусочек европейского футбола, который, я думаю, будет мне только в пользу. Ты знаешь, что, схоже, ты стал наймолодшим капитаном в истории этого А, ну, да, это, конечно, очень приятно, что капитаном, как бы, не каждому, вообще, не каждому футболисту честь такая выводить команду, как бы, быть капитаном. И мне в таком клубе, как Запорожский Металлург, в 20 лет, как бы, очень приятно. Спасибо за поддержку, как бы, я сразу не ожидал, что так получится. Ну, как бы, э, проявили, увидели во мне что-то, что позволило мне одеть капитанскую повязку, то есть, ну, старался, что мог делать для того, чтобы выполнять функции капитана. Когда начинается у Шахтаря предсезонная подготовка, где она будет проходить? Ну, я еще сам точно не знаю, но предварительно 11-го вылет в Австрию 10 дней. А потом возвращаемся медобследование и вылет в Швейцарию 10 дней. То есть два сбора по 10 дней. Зумил, Тарас. Дякуем тебе очень. Бажаем успеху. Вболеваем за тебя. Надеемся увидеть, что у Лизы чемпионов, в том числе. Я думаю, что это мрия можно футболиста. Да, спасибо вам большое. Спасибо за интервью. Спасибо. Всем еще раз привет и большое спасибо. Спасибо.